Бо, блин, тут уже двух выгнали из-за того, что не 15+. Ты меня хотел удалить? Ой. Ну, 16+. Ну, просто-напросто, кто-то из этих. Я не помню, точно, но там что-то заканчивалось на... Не помню, или О, о ман... Настя, Волк, Настя, ну, давай в хату, в хату, бегом, <проб> <бьем>, бегом. Будем <проб> фильм <проб> снимать. Давай, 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 Владос, ты тоже. Так вижу, что Ангелина тоже пришла. Так, да, все троем сюда. Бегом в хату. Ну, где вы все там? Только вижу Владоса. Дима, ты там потерял? Не в смысле? Тихо, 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 Так, ну все, перестань мы на лупаже. Все, так, Не, так. Все, мы сейчас задержим свое время, так что все. Давайте, меньше драк, больше силы. Все, хорош, перестаньте. Так, я тебя попрошу Настя отойти. Угу. Я тебе скажу, вот тут стоять, где я сейчас, вот а там и стой. Угу. Молодец. Так, Владос, ты тут стой, где я там стоял. Угу не. Влад. где я там стоял? Короче, напротив нее. Да. Эс, да ну ты. Вот, Правильно. Ангелина, ты будешь сидеть на диванчике. А я буду тут заниматься спортом. Все поняли? И что буду говорить? Что такие, что такие? Ну вот смотри, вы с Владосом ругаетесь, да? типа кто вас там заблокировал, короче, там всякие такое, короче, и... Та да, чекай! чекай я загубила подик. Самое нужное время найти <плес> подик. Саша, это было. Та, я его Та, вы не скажете? Я что вы Ты... меня Саша не сдаси? Тебе инши сдадут. Я Я без подика не могу. Не кажи Сашу. Тебе инши сдадут. Ой, Вадим, б. Да. Ладно. Лично я скажу, а, что да, да, да. надо. Ну давайте. Да уже. Я пошутил. Я Все, скажи, скажи, скажи. А вот, короче, уже? я занимаюсь спортом. Вы там говор... обращайтесь ко мне, Дима. Давай решай, что нам делать, типа. А потом Ангелина говорит, да, а что вы ведете себя как, ну, маленькие дети в детском садике? И потом все я исправляю, чтобы вы не ссорились, типа, вот так. А можно питание? Можно питание. Задавай. Чекайте, зараз я уже забыла. А есть а что просто сесть и сидеть и ничего не говорить? Нет, к сожалению, у нас такого нет. Так, я вас попрошу, чтобы вы покинули помещение. Спасибо. Короче, вы там уже помирились. Мы взяли машину, мы покатались, поехали по всему городу, по Киеву, по Львову, по Днепру и там всякое остальное, повеселились, поугорали там, ну, там, поехали, подразнили ТЦКшников, полицейских и там других фракций и остальное, остальное, остальное. Я думаю, что вы все поняли. И вот, а, Ангелина перестань печатать во всей семье. Я уже попросил, чтобы вы покинули Тир... ты скотина. Брокен, я тоже попрошу, чтобы вы покинули помещение. Ты чё, что ты творишь? Ч это убейте этого сраного мальчика? Потому что он меня уже достает, он меня бьет, бьет. Ч это, что вы встали? Помогайте. По поводу подика я прошу тебя, подик не курю. Вы просто посмотрите, какой Шварценеггер ко мне пришел. Он меня тупо бьет, бьет. Отстаньте Ой, от меня, идиоты. Да хватит рыбыться, блин, Богдан. Видно, что Богдан поганый мальчик. <связано> Видно, что подаруночки на Новый Рик не получат. Бодя, я не знаю, что лично -то только что дал. Да, да, да. Бодя, блядь! Бодя. Все Бодя. хорошо, мать есть, но ты снимать видео. Давай трещи. Если они еще раз придут, я на этот раз буду пистолетом махать, поняли? A few minutes later. Блядь. Я же вам говорила, давай трещи снимать. Так, ну все, мое терпение лопнуло. Так, Владос, отойди, блин, я сейчас стрелять буду. Смотри, не промахнись, ваша ты. Так, стой, опа. Опа, куды ты что, сдурел или что? Владос, давай. Короче, я сваливаю. Когда будем... Когда будем снимать видео, то тогда не да. Они там между собой бьются. А кто написал всем привет? Не, я так точно. Опа. Блин. О, есть, попал. Да помогите, пожалуйста, завалите его кто-то, потому что он, видите, что он творит, дебила кусок придурок, идиот. О, зашибись. Вы перебываете в лошуку в ДМ. Э, чуешь, не перегибай свою фантазию. Не в Моих. Давай. Вил, вил. Давай-то уже снимем ролик Дай. и не будем что-то делать. Дима стоит с вами. Не надо, вам, больница в Львове, больница в Киеве, в Львове, я не знаю. Уберите Владу, нехай с вами ролик снимем. Я дима и так Ошу нам купил. Тикаем на они же первые начали, а потом мы им в ответ, а потом они к нам в ответ. Нашу вы к нам приперлись, чтобы они, вы нам мешали, дебилы. О, хп снимается, блин. Ну и как вам? До них присоединилась. Так я ее не трогала, хули она не чипает. Я начала Богдана, она начала меня бить. А вам ничего не смущает, что Влад валяется на полу? Квартира на дому, ой, квартира в Киеве, например. Знаете, треба так заходить, заходить в группу, заходить в группу, чтобы никто не видел, что типа идем в дом, шарите? Ну так. Да. Скільки тобі год? Ні, у нас на бортике з 16 год. У кого є квартира? У мене мама І в мене нема. що що? У мене, шо, шо? У мене є. Приїдемо на тююсь квартиру і будимо цей. Їдем, я Поїхали, давайте алкоголіки вставайте. Э, стоять! Вы так и не договаривались, что вы будете идти, особенно без меня. Вы меня забыли. Я тебе загубил. Доча, я тебя загубил тебе Папа загубил Да я не А ты А куда? Уехала Виу, виу, Не, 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 пойди додуматься. Не, не напоится я Познать свою квартиру на тендерной карте и прийти туда. Да <свят> <свят> я знаю, да ей как без навигатора. Не надо, я водитель, чтобы копать. Я умею классно. Да купите ей очки уже. <свят> я сама. сама. Я не здавався куплював. Мене куплювала, ага. Мене куплювала. І я, як на тому аккаунті, який мене це, снесли, у мене, а на тому я сама проходила ті права. А, снес... а, це... а тобі це... за що, а тобі того аккаунта за що блокнули? За АВЧ? Та ні, там я, випадково, коротше хотіла удалити один цей тіпа аккаунт, той що мені не нужен. А от... Той... А я... мені за АВЧ вичі... И мне это было так обидно, потому что Ламборгини мне поддержание майора, еще какую-то херету. Понимаю, моя М5 ушла. Welcome to home. Фио моё, тут даже можно квартиры купить. Не надо подписывать. Запс? Куда бы заживо? Батя, хочу квартиру купить? <гум> Нет, это квартира. Зачем? Не знаю. Я хочу себе квартиру. Настя, отчини квартиру. Так, это я занимаю Если на всякий случай. 850, запомнил. На большие семейные. О. Настя, открой квартиру. Я не открыла, но закрыла. Лично я не могла пока что зайти. О. А Димасик да. А, Димаш, там... Сейчас. Кто, Димасик у нас. Да, что там? Доня, ты где дом едешь? Я знаю. Я знаю она идет в детдом. <laughs> я вообще почутил. Ой. Ну, давайте снимать снимай твой ролик. Все, Доня обиделась. Давайте Дима с Владом. Будут а ми... да, Дима, мы будем... Дима, мне одному я... кажется, что туда Дима еще кто-то... Дима с Владом сварится, говорит. а типа мы будем говорить. А мы стоим и дивимся. <laughs> да. Не, давайте наоборот, вы, мы будем с Владом стоять, а вы будете свариться как две собаки. <laughs> Что ты делаешь, блин? Я буду буксовать, алло. Я факты разгадаю. Не, что это так неинтересно, что мы с Владом ссоримся? Кстати. Не, идите лесом. Вот видите, Влад даже посылает вас в лес рубить дрова. Да нахер я сказал, что у меня ТикТок канал есть? Мне не кто-то скажет? Сам виноват. Я, кстати, никто не знаю. Никто не знаю. Как мы не на него, блин? На кого? <ш> <ш> ну ладно, вот. короче, так посидим. Вот-вот. Молодец. Ты не надеялся, пожалуйста. Дима! Хорошо. Да, да, шо? Заводи свой ютуб-канал и снимай. Нафиг ты чё из меня снимаешь? Там мне проще в ютубе сидеть. Ты ты до ТикТока хочешь, чё шо? Да. Сви? Да. Прикольно. Я просто редко там сижу. Ну так ты... ну, спустись, <сос> давай-то. Давайте, я тебе, Я тебе помогаю с Ютубом, а ты мне помогаешь с ТикТоком. Окей. Okay. Плюс? Плюс? Плюс. Ох, ебать, что это за, за форма? Это ее медитация, алло. То есть ты, я тебе помогаю с, тик с Ютубом, ты мне помогаешь с ТикТоком. Ты бачишь, Ха -ха -ха. Хорошо. Ну, вообще, можно. Ну, Только тем двум демонам не давай ТикТок. А, Саша, я... знает. Влад и Дима, давайте спортися. Да я не хочу. Видно, что Владик меня боится. Вы же раз***ли меня. Э, я сейчас ставлю, тебе бит жопу засуну. А ну давай, давай, я жду. Я сейчас скин поменяю. А что такое, что не получается, да? Мне неудобно за ним бегать. Все, короче, давайте спортися. О, все, капзда, Девин. Блядь, я сейчас выйду отсюда. Мне уже не будет сидеть. Что с тобой? О, есть! Скотина, что ты делаешь? Дима и Влад, вы сейчас разносят не квартиру. Нет. Не по... Мы потом... Давай, давайте снимать. Давай. Дима, нах ты меня блокнул. В смысле? Ты мол, ты мне чат блокнул сегодня. Чуешь, что ты начинаешь, я ничего не блокал, ты шо, зараза, творишь? Ты мне чат блокнул. Да что ты чешешь, ты одну ерунду чуешь, их перестань бить и бить. Не, так слушай, мы с тобой же хорошие друзья, наши шо мы тебе Да-да-да, кто мне сегодня мут дал? Вот зараз разнесем квартиру, який мут? Конечно. Да, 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 я ничего не знаю, но верности ты мне его Мы же с тобой такие лучшие друзья, а ты меня тут начинаешь орать, ага, бить, обвинять. Да, да, тебе один ник, дебил. Сам ты дебил. Дебилок кусок. Ну, давай, рассказывай причину, за что ты меня бьешь, а? Давай, ну, я жду ответа, давай. <laughs> ты что ты мне мут кинул? Да ты что, я мут еще кину? Да не может быть. Да прекращаем э, на ну, упаши. Да что ты мне мут кинул? Нет. Ты кинул мне мута? Неправда, нет. Да. Минус Микла и минус Чат. Неправда, все. Да твоя, от меня дай мне пройти спокойно. Все, прекращай. Не нас, спасай. А что, у меня на цепка на хребте? Не ты не это должна оказать. Это не это я не знаю. а я забыла. Иии все, снято. Вы большие молодцы. что забыл? Бля, давай те с только не с Димой. Я мучу, да, Нида, что ты сказала? Это что тебе треба Ты шо то напякнул на меня? А если так? Я просто... Понял, давай никаких претензий да? не будет. А давай не И что я... ты мне с пистолетом я... сделаешь? Я Могу сранько, только я... башку пристрелить. О боже, давай ты быстрейши. Дай-то на меня кто-то встать. Слушай, давай будем соседями. А, ну вот, Просто я на планирую купить квартиру за 850 эмоции, тысяч гривен. Так я на любую букву на На эмоции какие-то нажми. Да. И там что? будет взаимодействие. Высветится. Yes. Так, все, короче, я квартиру куплю. Яку? ку. Он шо, тоже пошел или шо? Ну да, пошел, кто б так говорил. Э, е, чуєте, вы мене забули. Я на мене А чо вони такі дорогі всі? А що ти хотіла? Хочеш, щоб були дешевими, чи шо? Я... О, ось я цей планую купити. Lux. Можете заходить вся, як я. всю квартиру я тут живу, тепер. 135 тысяч всего лишь. Патрик, я тебе буду тумбочки выносить. А ты, а ты тоже 135 тысяч? Та там хату можно выносить. О, тут вообще 765 тысяч. давай О, ага, давай. Сами виноваты, что они не на да. Кто закрыта? Э, это я планую купить. Не трогать. Пошли по хатам. Так пошли, Я, пошли. я тут пошли. то нашел Ну, конечно, там квартирка не ахти. Бля, тут хат... Опа, вижу, что кто-то не закрыл дверь. То же самое, так и смотрим на сховище. Там, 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 там. Ага. Только часы. Понятно, все. Забираю и валю отсюда. Так а что, они сами виноваты, что они не закрыли квартиру. Я да, Я материалы нашел в одной хате. Это все мое. Ебать, попробуй, если ты я тебя Ого, да? мне? Ну а кого же еще? Конечно же, тебя. А да, я, я очень нашел у, у Я вообще стандарт вяла, дурочка. Ты что, вообще никто не закрываю? Походу нет. не, ну нафиг, видно, что все свободные квартиры, и мне все равно, я, я ухожу отсюда. Пуста. ё он реально охваты не закрывает. Они что вообще грохнулись? Ну а что, по имени не видно или что? Так, ладно, короче, я сейчас схожу по банкомат, сниму гроши и приеду. Да, да сажусь, я сажусь, подождите, елки-палки. А Влад, дадимся. В туалет захотел. Ты в ту сторону. А я сейчас поеду в Днепро. Не надо, тут ближний банкомат был. А я как в принципе, да. Приехала. Я О, прям аж банкомат. Я на тридцать дней утратила сразу. А мне надо снова ехать в банкомат, чтобы оплатить квартиру. Так я снял 1 миллион, чтобы купить квартиру. А мне надо еще снова ехать, потому что мне надо оплатить. Дима, ушел банкомат, Алон. Вы чувствуете, что я кажу? Я снял 1 миллион, чтобы я купил квартиру за 750 гривен. Мне надо еще снова ехать. Ле, ты хочешь поехать купить квартиру себе? Ну да. Так без разницы. Да я вам и так кажу, вы не чуете, что о чем речь шло. Э, ты чё, страх потерял? В смысле? Скотыняка, я меня на высадок. Я, короче, буду выходить. Сейчас до денег дорвусь. Ну и все. А зайдешь еще раз? Может, иди зайду. Окей, ладно. Вот. Короче, всем. Я потом зайду. Да ладно, давай уже. Уходи. ты нашу меня выкидываешь из машины? Так, я пошел оплачивать квартиру, чтобы его никто не забрал. Так, мне нужен... Мне нужен второй этаж. Блин, дайте пройти до второго этажа, пожалуйста. Так, все. Плачу за 850 тысяч гривен. Капец, быстро уходят деньги. Я фигею так. О, это да, у меня больше, чем у этой. Блин, чья квартира, я уже точно не помню. Настя, на чьи... Ангелина Ангели... или кто там, блин, платил. Точно не Влад. О, даже есть второй этажик. Да, трехкомнатная, там и ванна. Понятно, ладно. Потом я, возможно, и сниму обзор. Что там, не что там. Короче, все, я погнал. Ну а с вами, ребята, я прощаюсь. С вами был Дмитрий. Спасибо, что посмотрели мое видео. Так что и всем пока. Пришло на... <music> Хай сука, яка мене в ютуб выложила. Ти, тут безсмертний, я тебе отвечаю. Пизде у мене посадить б выложил в ютуб.